say. Добрый вечер. I put her painting in front of my working desk. Я поставил рисунки вашей дочери на своем рабочем столе. Okay. Yes. Доброй ночи. You said good night. Мне, собственно, нет вопросов. Те, которые вопросы были, я вчера получила на них ответы. Сегодня нет вопросов, да? Да. Today I don't have any questions. The questions that I had yesterday, I got all the answers yesterday. У меня было такое состояние, я смотрела диски, где были сатсанги в 2010 году в Екатеринбурге. And once I was watching video satsangs from Yekaterinburg in 2010. Так получилось, что вот я посмотрела диск, вот у меня какое-то такое состояние было, ну я не знаю, это первый раз было, я не могу это объяснить, как это, что это. Потом я еще посидела, мантры попела, и вообще состояние было такое, что вот я это не я, я это наблюдаю. So after my first watching of video satsangs, I was experiencing the state which I even cannot describe, and this state was there for a while. Then I started to sing mantras, and it even went deeper. And this state was like, I'm not really I. И вот это состояние длилось целый день. And this state was going on about one day. Я просто как-то наблюдала, все делалось само собой. I was observing everything. Everything was being done by itself. Я поняла, что мне нужно обязательно встретиться с вами вживую. And so I only was watching your videos, and after that experience, I realized that I need to see you alive. Okay. I need to meet you. Okay. Okay. I am not the I. Я это не я. That's a nice way. That's an accurate way to put it. Это очень точный способ выразить это. I am not the I. Я это не я. I am not what I think. Я это не то, что я думаю. I am that from where the thoughts are coming from, no doubt. Я без сомнения то, откуда появляются мысли. But that is just effortlessly there, effortlessly aware. И это, оно присутствует без усилий, оно осознает без усилий. It's effortlessly present, effortlessly aware of what happens effortlessly within itself. Оно без напряжения присутствует и осознает то, что происходит без усилия в нем самом. Я согласна. Была какая-то такая тишина, какое-то такое спокойствие. Я боялась повысить голос. Не то, что я боялась, вот я просто вот как-то все было в замедленном темпе, и все было очень медленно, и все было очень интересно. I agree. I was very peaceful, very quiet, and it was like I was even afraid. Not to talk, but like, you know, to talk too loud. And everything was moving very slow. Everything was interested in the same time. Yeah. See, you were not in peace. Это не так, что вы были в покое. You are the peace or the silence that you were recognizing. Вы были покоем или тишиной, которую вы ощущали. Да. Yes. Да. It's not something that you experienced.
Это не нечто, что ты переживаешь. This silence is not the, this is what I want to check. И вот сейчас именно в этом я хочу убедиться. Вот именно сейчас, сейчас другое состояние. Now сейчас the state is different, not that one. Нет. Now okay. It's different. Okay, and this is a compliment for a question that was asked outside the building yesterday after satsang. Это сейчас будет дополнение к вопросу, который вчера после сатсанга на улице, на крыльце кто-то задал. My question is, who experienced the silence? Вот мой вопрос. А кто переживает, кто чувствует тишину? Who recognized the silence? That's my question. Кто осознает тишину? This is why you came here. Именно для этого вы сюда пришли. This is why the urge of coming here and talk about this directly happened. Именно поэтому у вас возник этот позыв сюда непосредственно лично прийти и поговорить об этом. Because something is missing still. Потому что еще что-то не чего-то не хватает. Something is not fully finished. Что-то еще не полностью закончилось, and завершилось. We can finish with that tonight. Сегодня вечером мы сможем с этим покончить. With the last confusion. С этим последним замешательством, с последней путаницей. It is okay. You are not making a mistake or committing a sin. И все нормально. Это не так, что ты какую-то ошибку сделала или грех совершила. Я знаю, что это все очень здорово. Я приехала из Челябинска. I know that all this is cool, and actually I have come here from Челябинск. How far is that from here? А как это далеко отсюда? Ну, около 1000 километров. It's about 1000 kilometers. Oh, that's near. Ну, вы недалеко. Вы были в Екатеринбурге, там ближе, но у меня не получилось. Yes, I know you were in Екатеринбург. It's much closer, but I couldn't come. Okay, then let's come back here and stay here. Давайте вернемся сюда. Давайте будем оставаться здесь. So my question is again. Опять я спрашиваю. Who experienced the silence, the peace? Кто переживает, кто испытывает тишину, покой? Because you said I experienced such a state. Потому что вы сказали, я пережила вот такое состояние. So silence. Получается, тишина. Is now described as state. Сейчас описывается как некое состояние. But in reality, it's not a state. Но на самом деле это не состояние. Silence is a stateless. Тишина, она вне состояния. Это не состояние. Я не знаю, как это описать. Может быть, это не состояние. Я не знаю. Но во всяком случае, у меня мозги были полностью в отключке. I don't know how to describe that, but for sure I can say that my mind was switched off. Yes, that is. И вот просто все как-то вот делалось и как-то вот совершалось, и была энергия, и мне не надо было думать, что я буду делать через час или еще через какой-то. А вот просто вот все вот шло вот именно в моменте здесь и сейчас, и вот именно вот. Everything was just happening by itself, was just being done by itself, and I didn't have to think what to do in 1 hour or something. It was very easy going, and it was going by itself. My question is, мой вопрос, from where, as what, you were seeing, conscious, aware, that everything was happening by itself. Откуда, в качестве чего, вы все это осознавали, что все происходило само по себе. This is the last question. Это самый последний вопрос. This is the last doubt. Это самое последнее сомнение. When this doubt is cleared, когда устраняется это сомнение, the whole thing finishes there. На этом все заканчивается. Я не знаю откуда, но это была не я. I don't know from where, but it was not me. When you say it was not me, what do you mean it was not me? А что вы подразумеваете, когда говорите не я? Что за я? I can tell you the whole thing now. Я могу сейчас вам сам все рассказать. But it will not have the taste of your own recognition. Но тогда у такого не будет привкуса вашего собственного осознания. I'm just giving you a little bit of a push. Я вас просто подталкиваю к этому. I'm pushing you from the cliff, from the border of the cliff to the. Вы стоите на краю пропасти, я вас немножечко подталкиваю, чтобы вы раз и. Ну, я понимаю, что это вот какие-то проблески сознания, вот какие-то. I understood that it was some glimpses of recognition, of awareness. Of awareness, okay.
осознавание. Awareness of what? Сознание, не осознавание. No, it was not awareness. Sorry, it was glimpses of recognition. Of? Recognition. Of what? Осознание чего? Не осознание, а сознание. Проблески сознания. Я так это поняла. Sorry, it was just mixed. Yeah, yeah. It was glimpses of consciousness. This is how I took it. It was glimpses of consciousness. Oh, okay, okay. She called it consciousness. I don't know what. Consciousness. Let's slow down now and let's put all this in order. Хорошо, теперь давайте притормозим и все это выстроим. What is your name? Как вас зовут? Нина. Нина. Okay, Nina is the name for the body. Нина это название, имя этого тела. So Nina is the world. Нина это мир. The body is the world. Тело это мир. The body is an infinitesimal part of the totality of form. Тело это одна из мельчайших частиц, которые населяют этот мир. There is consciousness of the body means there is consciousness of the world. И есть осознавание тела, то есть осознавание мира. And when you say I am Nina, когда ты говоришь я это Нина, that is the mind. Это ум. I am Nina. Я Нина. I is the mind. Я это ум. I is the person. Я это личность. So this is an object. Вот это объект. And I is this object. И получается я это субъект. Can you see that? Замечаешь? Можешь это увидеть? Are you following? Are you with me? Ты следишь за мыслью? Ты со мной? Don't try to understand. Не пытайся понять сейчас. Just listen to what I'm saying. Просто слушай то, что я говорю. Just pay attention. Просто внимательно слушай. This is very obvious. Все это очевидно. You don't have to think about it. Не нужно об этом это обдумывать. You are conscious of the body. Ты осознаешь тело. You are conscious of the mind. Ты осознаешь ум. You are conscious. Ты осознаешь. Of consciousness. Ты осознаешь осознавание. So you are beyond consciousness. Получается, ты, можно сказать, ты осознаешь осознавание, а можно сказать, ты осознаешь сознание, что оно есть. Consciousness получается, ты предшествуешь сознанию. Consciousness is not conscious. Это не сознание осознает. Consciousness is still is a functioning. Сознание — это функция. Therefore, still is an object. Поэтому сознание — это все еще объект. Now, the world is here. Теперь получается вот здесь мир. The body, the world is here. Здесь мир, вот тело. I am conscious of the body. Я осознаю тело. Then the mind is here. Ум вот здесь. I am conscious of the mind. Я осознаю ум. And here is consciousness. Здесь сознание. See, and this one here. И вот тот, кто здесь. Who is it? Кто это такой? Я не знаю, кто это. Но I don't know who is this. It's you. Это ты. That's yourself. Это ты сама. That's what you are in essence. То, кем ты являешься по сути. This one, the world. Вот это мир. The mind. Ум and consciousness и сознание can never see this one at here. Вот они никогда не могут увидеть того, кто здесь. Mm-hmm. Okay. This one cannot be known. Вот это нельзя узнать. It cannot even know by itself. Даже оно само не может узнать себя. I mean, it cannot be known objectively, it cannot be known subjectively. Я имею в виду, что оно не может субъективно или объективно узнать само себя. So what had happened, так что произошло на самом деле? Is a so-called shift of consciousness. Это так называемый перевод сознания. See? Mm-hmm. Now, с этого, who is seeing the silence? Так кто видит, кто чувствует тишину? It cannot be consciousness. Это не может быть сознание. Значит, это то. It means it is that. Yes. Да. Silence is revealing itself. Тишина проявляет себя. By itself. Сама по себе.
not by practice or efforts. За счет себя же, но не за счет усилий или практик или стараний. To itself. Проявляет себя себе же. Я вообще очень ленивый человек. Actually, I'm very lazy person. Ah, welcome. Добро пожаловать. Не ты одна. But you cannot stop. You cannot stop performing activities. Но ты все равно не можешь прекратить совершать действия. Because activities go on happening. Потому что действия продолжают совершаться. You are not lazy. Это не ты ленивая. It's that you make no effort. На самом деле ты не напрягаешься. Silence exists. Тишина существует. It's not making an effort to be, to exist. И она не напрягается, в ней нет напряжения, чтобы быть, чтобы существовать. It is always there. Она и так всегда есть. It is ever present. Всегда присутствует. Mm-hmm. It always exists. Она всегда существует. This is why it's called existence. I like to call it existence. That which exists or that which is. Ее и называют существованием. Мне очень нравится это слово. Существование, то есть то, что существует, то, что есть. And it is conscious. Именно оно осознает. Consciousness is also effortless. Сознание происходит без напряжения. Осознавание за счет сознания происходит без напряжения. So, that which exists is not making an effort to be. То, что существует, оно не напрягается, чтобы быть. It's not making an effort to be conscious. Consciousness is effortless. Awareness is effortless. Оно не напрягается, чтобы осознавать. Сознание есть без напряжения. Осознавание происходит без напряжения. And the manifestation, life, и проявление, жизнь, is also happening effortlessly. Точно так же происходит без напряжения. So, from consciousness onwards, получается, начиная с сознания или факта или процесса осознавания. It's an effortless, desireless, intentionless expression, manifestation of the silence. Это все является проявлением, выражением тишины без намерений, без напряжения. All this from consciousness onwards. То есть все это, начиная с сознания и дальше. Is an expression, a reflection of the absolute or the silence of yourself. Является выражением, является отражением абсолюта тебя самой. So this one doesn't make any effort. И вот это, оно не совершает усилий, and оно yet, не напрягается. And yet is making everything to happen. Но вместе с тем оно делает так, что все происходит. Without knowing, не зная. Without knowledge, без знаний. It doesn't know how to do it. То есть оно не знает, как это делать. It just does it. Оно просто это делает. It doesn't need the knowledge or the technique to create, to manifest. Ему не нужны техники или знания, чтобы творить, чтобы создавать, чтобы проявлять. Without knowledge, it's moving the body. Без знания оно двигает телом. See, it doesn't need a manual to know how to move the leg from here to here, from there to here. Ему не нужно руководство, чтобы знать, как передвигать одну ногу сюда, другую сюда и обратно. It just does it. Оно просто это делает. Without any scientific book. Без всяких научных книжек. It's beating the heart. It doesn't know how to beat the heart. It doesn't have the knowledge, and yet it beats the heart. Оно делает так, что сердце бьется. Оно не знает, как. Mm-hmm. Как это так сделать, чтобы сердце бьется. Но оно это делает. It doesn't know how to shine the sun, and yet it shines the sun. У него нет знаний, как светить солнцем. И вместе с тем, именно оно заставляет солнце светить. So in essence, you are that. И в сути своей ты этим и являешься. That is the meaning. This is the real meaning of you are not a doer or the doer. Именно в этом и заключается истинное значение этого выражения. Ты не делатель. Ты не делаешь. Ты не совершаешь действия. Now, this question is the last one now. И сейчас следующий вопрос. The last one, yes? Yes. Будет последним. If this silence,
Если это тишина, consciousness, сознание, and what appears in consciousness, и то, что появляется перед сознанием, if they are one and the same, если все это одно и то же, who is conscious of what? Тогда есть ли кто-то, кто может что-то осознавать? Who is here? Есть ли здесь кто-нибудь? Anybody here? Any person here? Any separate individual self here? Есть ли здесь какая-то личность, нечто отдельное, некто отдельный, некто независимый? Нет, у меня уже внутри все пусто. No, there is nothing. Exactly. And it's empty inside of exactly. me. Exactly. It is empty inside. Внутри пусто, правильно. And this is the truth. И это и есть истина. There is no separation. Нет разделения. There is no separate individual body, separate individual self, separate individual person doing something by his, her or itself. Нету никакой обособленной сущности, нету никакого отдельного существа, который может что-то делать сам по себе. This body has no choice. У этого тела нет выбора. Mind has no choice. У ума тоже нет выбора. Вот я вчера сидела, мозги были полностью в отключке, но сейчас почему-то полностью не отключаются. Yesterday I was sitting here and my mind was completely off. Mm. But today somehow it's not happening. Oh, of course. It's not really fully off. Okay. Хорошо. And that is normal also. Это тоже нормально. That's absolutely natural. Это совершенно естественно. Why? Почему? Because the rest of your psychological conditioning, tendencies, patterns of behavior are not fully destroyed. Потому что все еще не полностью уничтожено. Уничтожен остаток твоих привычек, склонностей, психологической обусловленности, концепции, идей и так далее. And still now there are these tendencies, these impulses. И все еще есть эти склонности, эти тенденции, эти позывы. To seek. Искать. See? This unconscious mental activity is called seeking. К чему-то стремиться. Вот это вот неосознанная мысленная деятельность, эти неосознанные мысли, порывы, именно они называются стремлением или поиском. Whether it's seeking for money, for an experience, for an object. Неважно, ты ищешь каких-то переживаний, объектов, допустим, денег. Or it is seeking to experience more of the silence. Или это поиск, стремление пережить больше тишины. It's a tendency of the mind to run after or away from something, whether it's the world or its place of origin. Это склонность мыслей появляться и стремиться к чему-то, бегать за чем-то или убегать от чего-то. So what is prompting this unconscious mental activity, I call it effort or mental strain. Sorry. What is prompting this? И то, что запускает вот эту вот мысленную деятельность. This mental activity that I call it effort or mental strain. И именно в эту мысленную деятельность я и называю усилием, то есть напряжением. It's an idea. Вот такую мысленную деятельность, которая создает напряжение, ее запускает идея. The idea that what you are searching, seeking is not there. Идея, что нету того, к чему ты стремишься, нету okay. того, что ты ищешь. Сейчас, да, silence is there. Тишина есть. Everything is there. Все есть. Consciousness is there. Сознание есть. They are not separate. Non-separation is already there. Это все одновременно вместе цельно происходит. Нет никакого раздвоения. Nothing is missing. Все на своих местах. Everything is complete. Все полно. Everything is already done. Все уже и так делается. Everything is already happening. Все уже и так происходит. So what is prompting this search?
То есть что запускает, что является движущей силой этого поиска наших стремлений? A different way to put it. Можно еще по-другому это сказать. Don't try to say think nothing, just pay attention. Не нужно ничего пытаться сказать, просто внимательно слушай. You are lazy. Ты же ленивая. Be lazy. Будь ленивой. I do the job for you. Я за тебя сделаю всю работу. See? Let me just clear the whole thing for you. You don't need to do a thing. Позволь мне сейчас все за тебя почистить. Тебе самой ничего не нужно делать. Just relax. Расслабься. And be aware of what I'm saying. That's all. Просто осознавай мои слова, ничего больше. It's not by your effort that you're going to get this. Тебе не нужно напрягаться, чтобы это понять. Then, when you experience something, когда ты что-то переживаешь, that you want, что-то, чего ты хочешь, you are satisfied, ты получаешь удовлетворение, your mind keeps quiet, твой ум замолкает, and you experience peace, и ты испытываешь покой, you experience yourself, саму себя, a self that is already there. Ту себя, которая и так есть. But this peace is, hasn't been fully recognized as what I am really in essence. Но просто тогда этот покой все еще не узнается на 100% как то, кем я по сути являюсь. If you want to know something, когда ты хочешь что-то узнать, and you get that knowledge, и ты приобретаешь это знание, now I know. Теперь я знаю. And then you stop seeking. И ты прекращаешь поиск. So you experience peace not because you get something, it's because you stop seeking. Получается, ты испытываешь покой не потому, что ты что-то получила или приобрела, а потому что ты перестала стремиться, перестала искать. I want sex. Хочу секса. You experience sex. Вот, испытываешь секс. And the mind stop seeking. Ум перестает стремиться. And you experience peace. И ты испытываешь покой. But there is a belief that the peace that you are experiencing is because you are getting something. Но мы считаем, что этот покой, это успокоение происходит, потому что мы что-то получили, потому что мы что-то пережили. So what everyone is seeking. Но на самом деле то, к чему каждый стремится. In marriage. В браке, in family, в семье, in money, в деньгах, in the world, в мире, is their self. Это я сам. Whether you are conscious of it, believe it or not, understand it or not, what you are looking for. Понимаете вы это, верите в это, считаете вы так или нет, но то, к чему вы на самом деле стремитесь, is to know who you are. Это знать самого себя. Which is peace. То есть покой, silence, тишина, emptiness, пустота, nothingness, ничто, void, вакуум. Call it whatever you want. Называйте, как вам нравится. No name is adequate. Все равно accurate. Ни одно из имен не является точным, не является приемлемым. But if you stop seeking, когда ты перестаешь стремиться, раз. It reveals itself. Оно само проявляется. By itself. За счет себя же. To whom? Кому? To itself. Себе же. Now you have the whole picture. И вот теперь у тебя цельная картина. Imagine that. Can I have a coin? Oh, less like the phone. This is the truth. Вот представь, что вот это истина. This is the manifestation, you see? Вот это проявленность. What appears on the screen. Проявленное то, что появляется на экране. See? And this is consciousness. А вот this. Это вот. See? Вот это сознание. And this is silence. А тишина вот тут. It is one single indivisible unit. Но это же одно единое, неделимое целое. The appearance. Кажемость или видимость, the world of form, то есть мир форм, consciousness, сознание или осознавание, and silence, и тишина, which is conscious of the appearance, тишина, которая осознает видимость. Это одно и то же. But you will realize only this
Но ты это сможешь понять. If you stop seeking. Только тогда, когда перестанешь стремиться. And if you cannot stop seeking. Если же ты не можешь перестать искать, перестать стремиться. Relax. Расслабься. And witness the seeking. И наблюдай за этим стремлением. Be conscious of the seeking, of the search. Осознавай, что ты ищешь, осознавай, что ты стремишься. And that is slows down this unconscious mental activity called seeking. И это и притормозит вот эту неосознанную мысленную деятельность, которая с собой представляет стремление, поиск. And it doesn't even have to stop for you to know the truth. И эта мысленная деятельность, она даже не должна полностью прекратиться, чтобы ты понял, в чем истина. That you are just this nameless, formless, effortless, conscious presence, conscious existence. Не обязательно ум должен останавливаться, чтобы ты понял, что ты и есть это сознающее, присутствующее существование без имени, без форм, без напряжения. That is doing nothing. Существование, которое ничего не делает. It's just conscious of a movement. Оно только осознает движение. That is just effortlessly happen within itself. Которое без напряжения в нем происходит. So all this together equals the truth. Все вот это вот вместе и есть истина. But the tendencies, as I mentioned, are not fully destroyed. Но, как я уже упомянул, склонности, привычки, они еще не полностью уничтожены. And an old idea may come back. И старая идея, старое представление может вернуться. And will tell you, hey. И начнет тебе рассказывать. That's not enough. Слушай, этого еще недостаточно. Это еще не все. You have to carry on repeating mantras. Наверное, нужно продолжать повторять мантры. See, spiritual practice are as any other habit, as smoking. Smoking. В духовной практике, они, знаешь, как любая другая привычка, как, допустим, курение. Some people cannot quit smoking. Some people cannot stop practicing. Кто-то не может бросить курить, а кто-то не может бросить практиковать. Because they believe that they need something. Потому что они все еще верят, что им нужно что-то. To be okay. Что им что-то нужно, чтобы чувствовать себя в порядке. And then your mind can use whatever it is within itself, because it has two sides. Mind has two sides. Yeah. И тогда ум твой будет использовать все, что там содержится, потому что у ума у него на самом деле есть как бы две стороны. Is the worldly mind. Есть такой мирской ум. And the spiritual religious mind. И есть духовный религиозный ум. The worldly, Мне наоборот, я перестала что-то делать, практиковать, и у меня угрызение совести, а может быть, надо продолжать? No, it's the other way around. In my case, I stopped practicing any spiritual stuff, and I feel like, you know, this conscientious is torturing me. Maybe you still need to practice. It's exactly what I'm talking about. Но я же об этом и говорю. So the mind can tell you, it can use this, not because this is knowledge. This is ideas. This is knowledge. These are also ideas. Ум может использовать знания, идеи или одного рода или другого. So the mind can go and turn into worldly mind again. То есть ум может прийти и превратиться опять в мирской ум. No, you need to get married. You need to have children. You need to have more money. You have to go to the discotheque and experience this. You have to experience this. Нужно выйти замуж, нужны все-таки дети, нужно ходить на дискотеку, нужны деньги, нужно пережить это, нужно пережить то. And if you don't believe in this, если ты не будешь во все это верить, the mind says, well, let's try this one. Ум скажет, я сейчас другое попробую. You have to repeat mantras, you have to go to the church, you have to do service, you have to be like this, you have to be like that. Нужно стать такой, нужно стать всякой, нужно продолжать повторять мантры, нужно ходить в церковь, нужно заниматься бескорыстным служением. And as soon as this gets activated, и как только то или другое активизируется, you believe it's real. Ты веришь, что так и есть. You believe this is true. Ты веришь, что это правда. And then you believe this is you. А затем ты веришь, это и есть ты. That you are the one that is running after this or away from that. Что ты и есть этот некто, кто зачем-то бегает, или этот некто, кто чего-то избегает. This
In your case, it's sleeping. В твоем случае это спит. See? You cannot see it. Оно в твоем случае, оно в таком спящем состоянии. I cannot see my hands. Вот тут ты не можешь его видеть. But my hands are there. Я не могу видеть свои руки, но они есть. See? I'm not conscious of my hands. Я не осознаю свои руки, so но они есть. I am unconscious of my hands. Получается, я не осознаю руки. So my я hands, не осознаю их. My hands is unconsciousness. Получается, are unconsciousness. Мои руки это что-то несознательное, mm-hmm. что-то неосознанное. See? I don't know this there. Я не знаю, что оно там есть. So these are ideas, beliefs, tendencies, stories, memory, images. Оно — это все эти идеи, представления, история, образы, картинки, мысли. Past. Прошлое. Collectively, it is past. В общем, это прошлое, воспоминания. And then I am enlightened, no doubt. Вот оно тут, а я просветленный, без сомнения. I am enlightened, whatever. Ну, я просветленный, или как ты so там это называешь? Everything is okay. Все в порядке. Everything is one. Все одно. No sense of duality or separation. Нет чувства двойственности, нет чувства разделения, чувства обособленности. Realization of truth is there. Понимание истины, понимание есть. See? Осознание есть. But this one wakes up. Но, но тут вот это вот просыпается. And now appears in front of you. И возникает перед тобой. Talk to you. Talk. И разговаривает с тобой. See? No, you have to do this. No, you have to do that. Ты no, должна better это this, сделать. Better ты должна то сделать. Лучше вот так, а лучше это. And we believe that again. И мы опять в это начинаем верить. And when we believe that, и когда мы в это верим, we give reality to that. Мы наделяем это реальностью. And activities of this body, мы делаем его как бы настоящим. И тогда действие этого тела depends upon this. Начинает зависеть от вот этого. And then you will be again behaving in the so-called unconscious way. И тогда ты опять станешь вести себя, делать какие-то действия неосознанно. So the activities of the body, получается, действия тела will be now conditioned by this psychological programming. Сейчас буду совершать действия из этого психологического обусловленного программирования. And if you believe in that, если ты будешь в это верить, if you listen to the worldly mind, если ты будешь слушать этот мирской ум, it will take you to the left. Он тебя поведет налево. See? To more money, to more sex, to more something, to more objects. Там, где больше денег, больше секса, больше объектов. Which is okay. Это нормально, по сути. But that will give an experience only, which is fine. Но все это даст тебе только некий опыт, некие переживания. В этом нет ничего такого. But it cannot give you peace, happiness, love. Но все вот это вот, оно не может тебе дать покой, радость, любовь. It cannot give you that because you are that. Оно тебе не может дать покой, радость и любовь, потому что ты сам этим See? Являешься. See? Or it will, the body will go to the right. Или же тело поведет направо. It will go to the church, it will go to the ashram, it will go to the Himalayas. В церковь, в ашрамы, в Гималаи. See? I call that the monkey syndrome. Я это называю синдром обезьяны. See? You are sitting in the car. Ты сидишь в машине. You have the car, inside of the car, this body is the car. То есть, получается, тело — это машина. Ты сидишь внутри машины. And there is a wheel. Есть руль. But between you and the wheel, между тобой и рулем, there is a monkey, there is a baboon. Сидит бабуин, обезьяна. Sometimes it's the size of King Kong. Иногда это даже не бабуин, а Кинг-Конг. And this monkey такой is большой. Your unconsciousness. И эта обезьяна — это твое подсознание. Is running your life. И именно оно руководит твоей жизнью. Is running the business. Управляет всеми See? Твоими делами. And I say, no, let's go to the pub. И она говорит, давай в бар. And get drunk. You're gonna feel much better after that. Get drunk. Напьемся. See? Тебе станет гораздо лучше после того, как ты напьешься. Oh, let's take ayahuasca. You will know the whole truth and everything will be wonderful after that. Нет, давай выпьем аяхуаску. Ты познаешь истину, и все будет просто чудесно после этого. And then they say, you know what? I'm tired of this. Let's go to India. А потом ты скажешь, а он, это обезьяна скажет, да устала я от всего этого, давай в Индию. To get what? Зачем? To get nothing. За ничем. Что ты там получишь в этой Индии? Ничего. You cannot get you. Потому что себя ты не можешь получить. You cannot get peace.
ты не можешь получить покой. It's already there. Потому что он и так есть. So if you become conscious of this unconscious mental activity, поэтому если ты всего лишь осознаешь неосознанную работу ума, эти неосознанные мысли, disappears. То они будут исчезать. But this may take some time. Но вот на вот это исчезновение потребуется какое-то время, see? Возможно. And this is what is happening to you. Именно это с тобой происходит. See? This is what had happened to you. Вот с тобой произошло когда-то следующее. See? This has a lid. У этого есть крышка. The lid is identity with form. Крышка — это отождествление с формой. And this lid has been removed. Эту крышку убрали. But this lid has been burned. Ее сожгли. And reduced to ashes. И она превратилась в ничто, в пепел. You cannot put this lid back. Ты не можешь обратно крышечку. There is no way back. Нету пути назад. Назад дороги нет. What is happening next? А дальше происходит следующее. Вот так вот. The dissolution of the water, which is your psychological conditioning. Исчезновение воды, а вода — это твоя психологическая обусловленность. And the game is not over until this is completely empty. И игре не наступит конец, пока вот это не опустошится. So one thing is the event called awakening or realization of truth or enlightenment, however you like to call it, it means nothing. Одно дело, когда происходит пробуждение, просветление, сознание истины, постижение истины, называйте как хотите, все равно это ничего не значит. The next step is the evaporation. А другое дело — это испарение. Of your unconscious psychological mental activity. Своей подсознательной, неосознанной, своих подсознательных, неосознанных мыслей. Which is basically ideas. Которые из себя, в принципе, это они представляют идеи, представления. It's a tendency to run after something or away from something. Это разные привычки и склонности зачем-то бегать или от чего-то убегать. To experience the peace чего-то избегать. The peace that you already are. Зачем-то бегать или чего-то избегать только ради того, чтобы переживать покой самого себя. The good news is that there is nothing that you can do or have to do about it. И хорошая новость в том, что тебе ничего не нужно с этим делать, что ничего не должна с этим делать. The bad news is that you have to go through it. А плохая новость в том, что тебе нужно все это пережить, через все это пройти. You cannot avoid this process. Ты не можешь избежать, обойти этот процесс исчезновения. And in some cases it's rather painful. И в некоторых случаях этот процесс достаточно таки болезненный. Because an idea can come. Потому что может появиться идея. I am 42. Мне уже 42. I am single. Я одна, одинока. I need a man. I need a man. Мне нужен мужчина. I need to get married. Мне нужно выйти замуж. I am alone. Я же такая одинокая. Such a lonely life. И жизнь моя такая одинокая. And a child, I need a child. I need something, you see? Ребенок, мне нужен ребенок, мне нужно. And then all this, all sense of frustrations and traumas and all this will come and show up. И все это накатывает на тебя, охватывает тебя, все эти старые драмы, представления, идеи. And there is no spiritual practice that can possibly help you. И тебе никакая духовная практика не поможет. Only consciousness or awareness will dissolve all that. Только осознанность или осознавание этого растворит его. So you become conscious of that. То есть ты осознаешь это. You become conscious of the idea. Осознаешь идею. You become conscious of the physical experience that the idea is producing. И также ты осознаешь некое физическое ощущение, которая создает эта идея. So I will dramatize it again for you. Я еще раз для вас так немножко все это драматизирую. I need to get married. Нужно выйти замуж. I need to get divorced. Нужно развестись. See? I need to have a child. Мне нужен ребенок. I need to get rid of the child. Мне нужно избавиться от детей. See? So can you see there is a thought? Замечаете, есть мысль. And this thought is possessing the body. Та мысль овладевает телом. The mind takes the body for itself.
ум начинает тело воспринимать для себя. As if the body belongs to the mind. Как бы ум овладевает полностью телом. To an idea, a thought belongs to you. Как будто бы тело принадлежит уму, как будто бы тело может принадлежать идее. See, and what you feel, what you experience, what you call your reality is not real. It's imaginary. It's an illusion produced by thoughts. И то, что ты в этот момент переживаешь, ощущаешь, ты считаешь, что так и есть, ты считаешь это своей реальностью. Но на самом деле это не твоя реальность, потому что это все было создано мыслью. It has nothing to do with direct sense perception, with direct experiencing of reality, of what is really there. Оно создано мыслью, то есть оно не имеет никакого отношения к непосредственному, прямому переживанию вот этой действительности. So when you become conscious of that, и когда ты это осознаешь, замечаешь, you wake up again. Ты просыпаешься опять. See? You become conscious of the idea, the feeling that the idea is producing, and how are you unconsciously also identifying yourself with it. То есть ты осознаешь идею, то ощущение или чувство, которое произвело в теле эта идея, и то, как ты неосознанно с этим всем отождествился или соединился. What you are needs nothing. То, кем ты являешься, этому ничего не нужно. And yet it experiences everything. И вместе с тем именно оно все переживает. You are not what you experience. Ты не являешься тем, что ты переживаешь. And yet what you experience is not separate from you. И вместе с тем все переживаемое, оно не происходит отдельно от тебя. There is no you and what you experience. Нет такого ты и переживаемое. See, the only problem is that there is an unconscious identification with an experience, and then this is me. Единственная проблема — это неосознанное отождествление с переживанием. И вот это отождествление — это я. This is what I am. Я — это вот это. This is me. Вот я такой. Life is so difficult and unfair. Жизнь такая несправедливая, такая сложная. Whatever the idea or the image may be. Ну, какая там разная может быть картинка, разное представление о жизни. So you have to become conscious of all that. То есть тебе просто нужно осознавать все See? Это. Until it disappears. До тех пор, пока оно все не исчезнет. What happens also is that disappears and disappears, and you don't know how much is left. Но что еще происходит, что вот оно появляется, исчезает, и ты никогда не знаешь, а сколько же еще осталось. You cannot know how much is left because you are not conscious. It's hidden. Ты не знаешь, сколько осталось, потому что оно в подсознании, оно скрыто, оно спрятано. And then you are enlightened, fully free, non-duality. И вот ты опять просветленный, никакой двойственности, ты весь свободный. And then you start teaching. Начинаешь учить. And suddenly. А тут вдруг раз. Somebody asks a question. Кто-то задает вопрос. Or come to the chest and tell you how stupid you are. Или кто-то там приходит и рассказывает, какой ты дурак. And the mind comes. И появляется ум опять. See? And it tries to defend you. You и see? Ум пытается тебя защитить. It takes it also because it wants to take the experience of enlightenment as its own. I am enlightened. It's an idea also. Потому что ум тоже хочет присвоить себе опыт просветления. Уму хочется самому быть просветленным, это я просветленный, то есть, ну, это идея, я Listen, просветленный. And talks, and also unconsciously, then you start talking. Of course, I'm enlightened. How dare you talk to me? I've experienced this and that. И из этого неосознанно ты начинаешь говорить: конечно же, я просветленный. Как ты смеешь говорить, что нет? Another trap. Это еще одна ловушка. So what you have to be is fully relaxed. Все, что нужно делать, это расслабиться. Forget about your life. Не нужно напрягаться. Forget забудь о своей жизни. This body is going to be taken care. Об этом теле и так будут заботиться. And the activities of this body is going to go on automatically. It has been always going on automatically. И тело и так будет совершать какие-то действия на автопилоте, потому что оно и так до этого само на автопилоте работало. Life has been always happening on automatic pilot. Жизнь и так всегда происходила на автопилоте. There was an imagine a plane on automatic pilot. Вот представьте себе, самолет летит на автопилоте. You see that even the controls are moving by itself. Ты видишь даже, как все эти рычаги сами по себе. But the mind comes.
Но тут появляется ум. Dress a jacket, put the cap. Одевается в костюм пилота, называет кепку, берется за руль. I am the pilot. Я это пилот. I am flying the plane. Это я лечу самолетом. I am doing the whole thing. I am Mr. Captain. Я здесь всем управляю. Капитан, это я. And then he takes a microphone. А затем он еще и берет микрофон. See, at the left is China, at the right is Russia. Начинает рассказывать: там слева Россия, а справа Китай. There is no China, there is no Russia. Нет ни России, ни Китая. See, now we are entering in the Indian space. There is no Indian space. Мы с вами влетаем в индийское пространство. Да нет индийского пространства. See, and so the captain. И этот капитан. And the story. И его истории. It's an illusion. Все это иллюзия. So the person. Поэтому личность. And the story of the person. И история личности. Is a conglomeration of thoughts. Это только набор мыслей. It has no reality whatsoever. У которых нет никакой реальности. So this may take some time to disappear. И вот такому просто требуется какое-то время, чтобы оно исчезло. But not because you do something. Но не будет исчезать за счет того, что ты будешь что-то делать по этому поводу. You see it. Ты просто будешь оставлять его, как оно есть, смотреть на него. If you see it, you say, когда ты это видишь, ты так... What is that? Что это такое? See? And if you don't touch it, если ты не будешь его касаться, you don't try to get rid of it, не будешь пытаться от него избавиться, you don't go to your spiritual book to make an exorcism to destroy it, и не будешь использовать знания из духовных книжек, чтобы заниматься экзорцизмом, изгнанием злых духов, изгнанием этого всего плохого. Even this process of dissolution, потому что весь этот процесс растворения, is happening on automatic pilot. Даже он происходит на автопилоте. Even this, apparently, itch that your bum is itching. Даже вот когда что-то там чешется, ну там. And there is kind of an effort to run after something. Even that, even the apparent effort is going on automatic pilot. Когда у тебя чешется в одном месте, тебе куда-то хочется из-за этого, ну вот, то есть тебе не сидится. Даже это происходит на автопилоте. So the ego is destroying itself. Это эго само себя таким образом уничтожает. By showing up. Уничтожает, показываясь. See. This is not a personal achievement. И это не достигается личностью. Because there is no person here. Потому что нет личности здесь. Mm. This is something that is happening within the totality. Это что-то, что происходит и так в тотальности. The ego even is an appearance in the totality that effortlessly occurred. Oops, the cosmic accident, I call it like that. Даже эго — это одна из видимостей. То, что без напряжения раз и возникло. Я поэтому и называю эго такой космический упс. Then the unconscious behavior. И точно так же возникает несознательное поведение. Then the suffering that creates. И страдание, которое создается из этого неосознанного поведения. Then the seeking for the removal of suffering. А затем возникает поиск или стремление устранить страдание. And then the removal of suffering, which is the end of seeking. А затем происходит устранение страдания, то есть конец поиска, прекращение поиска. Even that. И даже все это. Is going on automatic pilot. Все это также происходит на автопилоте. Nothing need to be done. Ничего не нужно делать. Nothing to be understood. Ничего не нужно понимать. This is not something that you need to understand. Это не что-то, что нужно понять. Only to be conscious of. Это что-то, что нужно только осознавать. You cannot understand it. Потому что это нельзя понять. You can only experience it. Это можно только переживать. Full stop. Точка. And with what I said tonight. И все, что я уже только что сказал. That's the only thing that you need. Это единственное, что вам нужно. Nothing else. Больше ничего не нужно. The whole thing that you need to know. Все, что вам нужно знать. From A to Z. От А до Я. Has been given to you in 45 minutes. Уже вам было дано за 45 минут. Anything else. Все остальное. Is spiritual blah blah blah. Это будет духовной болтовней. Religious nonsense. Будет такое духовное траляля. Религиозная чушь. Spiritual absurdity. Духовный абсурд. It doesn't work.
это не работает. Be conscious of what you call yourself. Осознавай то, что ты называешь собою. And your identity with it disappears. И отождествление себя с этим будет исчезать. The rest все остальное is a byproduct of being what you are, not to do something, but to be the conscious presence that you always are. Будет производной того, что ты будешь быть тем, кем ты являешься. То есть ты не будешь что-то делать, ты просто будешь оставаться сознающим присутствием, существованием, которым ты и так есть. And this is why you came here. Для этого ты сюда приехал. And this is why all they came here. И поэтому все они сюда приехали. They came here to listen to that. Они сюда приехали, чтобы услышать это. And I came here to speak that. А я сюда приехал, чтобы проговорить это. So all this, even this event, даже вот это событие, мероприятие, is happening on automatic pilot. Точно так же происходит на автопилоте. There is no organizer of the event. Нету никаких организаторов этого мероприятия. There is no speaker of the event. Здесь нету лектора этого мероприятия. There is no internet broadcasting of the event. Нету интернет онлайн-трансляция этого мероприятия. There is no listener of the event. Нету никаких слушателей мероприятия. All this is a collective movement. Все это некое коллективное движение, happening within the space of existence, которое происходит внутри пространства существования. There is no Caesar speaking. Здесь это не так, что Цезарь говорит. There is no Нина. Nina listening. Не так, что Нина слушает. There is no Olga translating. Не так, что Ольга переводит. This is not even a conversation. Это даже не разговор. This is a monologue. Это монолог. What talks here listens there. То, что здесь говорит, то же самое там слушает. What is free here, то, что свободно здесь, believe it is not there. Mm-hmm. What is free here, то, что свободно здесь, is talking to itself, which believe is not free there. Оно разговаривает с самим собой, с тем же собой, который вот там верит, что оно не свободное. It's a paradox. Такой парадокс. That which is free, то, что свободно, is free in itself. Оно освобождает само себя. But that is a fact. Но это факт. And if somebody else comes to the chair, если кто-то следующий выйдет на стол, I am afraid they will repeat the same thing. Я боюсь, что я буду повторять то же самое. Because it is necessary. Ну потому что это необходимо. The only thing that perhaps you need, единственное, что возможно вам еще нужно, is to listen to this again and again and again and again and again. Слушать это опять, опять и опять. Until it cracks. До тех пор, пока не щелкнет, не треснет. Until something cracks within you. Пока что-то там не надломится внутри тебя. And when something, when the wall cracks, и когда там такая трещина произойдет, the light comes in. Проявится свет. And that's it. И все. And as soon as the light comes in, как только проявится свет, everything is clear, no? Все будет ясно. Okay. No need to do all that stuff. I'm not a saint or a sage or anything. Так делать, я не святой, я не мудрец. I am you. Я это ты. Okay. Anyway, thank okay. You. Thank you. Thank you means thank you. Thank you, thank you. Спасибо тебе означает спасибо себе. Not thank you, you're welcome. Not thank you, thank you. Это не так, что спасибо тебе, пожалуйста, тебе, это because все when, себе. When you're in front of a mirror, you cannot expect something different than what is projected and reflected on it. Потому что когда ты стоишь напротив зеркала, там нет никого больше. Оно само себя отражает. Yes, you can hold the microphone. I think it's more comfortable. Может быть, вы снимете микрофон и будете его держать, так будет удобнее. So you don't have to go through the. Что как-то почему-то неудобно. Стойку пододвинуть. Так удобно. Вы просто сделайте, как удобно вам. I thought I was going to have. Чтобы вы могли расслабленно сидеть и. The rest of my working hour left, but I can't. You thought you could rest. Yeah, I'm sorry. Я уже подумал, что смогу отдохнуть остальной час. Let's do it again. Наверное, не получится. Ну давайте еще раз.
это сделаем. Oh, it's hot. Yeah, I'm listening. I'm listening. Я вас слушаю. Ну, да. Во мне очень большое желание получить освобождение, то есть как бы пробудиться в этой жизни. There is a big desire to get liberation. В медитациях. To awake in this life. В медитациях. To awake, to wake up. Oh, I understand. Yeah. Часто происходят разные опыты. When I'm in meditation, there are many experiences. Когда происходит как бы растворение тела в пространстве. And this experience is when body gets dissolved into the space. И нет ничего, никого, nobody, нет ощущения, пропадает всего. There is no sensation of any kind. Только осознание радости, тишины и блаженства. Of silence and of bliss. Но потом вмешивается ум. But then mind interferes. Да. И еще бывают опыты, когда проходят картины. And then sometimes there are other experiences when some pictures, some images are passing by. Я знаю, что, как сказали, что это, вообще, нехорошо, когда картины видишь. I know that it's not good when you see some images. В общем, я хочу освободиться от всего, что мешает. So I want to пробудиться. Get liberated from everything what prevents me to wake up. Well, the one that is conscious of the images is awake. Понимаешь? Тот, кто видел эти картины, он пробужден. The obstacle is that you don't want to see the images. Препятствие в том, что ты не хочешь видеть эти картинки. And you call the image bad. Нет, я до сих пор хотела. Нет, они очень интересные, они как бы мне предсказывают жизнь или кому-то. No, I don't think that those images are bad because those images they forecast life of somebody and they. То есть то, что предвидится, предвидение как бы. Clairvoyance forecasting, like these images about future, my future and future of other people. And these images are good. То есть эти картинки они хорошие. Хорошие. Yes, they are good. Все хорошие. All of them are good. That is a trap, my dear friend. Вот это ловушка, мой дорогой друг. These images are good. These images are bad. Вот эти картинки хорошие, а эти картинки плохие. And then you are in the trap of choice. И ты попалась в ловушку, что нужно выбирать. So you want to reject these images? Вот эти картинки нужно убрать. And you want to keep this one? А вот эти картинки оставить. I don't wait. You are. Ладно, пусть. Ну, так и есть. Хорошо, подождите немножечко, okay. Я закончу. Unconsciously, you may not even believe or understand it, but this is what is happening. Это происходит, но неосознанно. Вы можете мне сейчас не верить, но именно так и происходит. Even if I am a clairvoyant. Просто вы сами это не замечаете. Даже если я ясновидящий. And I see a bright future. И я вижу какое-то яркое будущее. Or a painful future. Или болезненное будущее. I will smile to this one. Я буду улыбаться яркому. And I will do like this to that one. И буду вот так вот, мне будет неприятно смотреть на болезненное будущее. See? This is a trap. Вот в этом ловушка. This one is not better than this one. Но одно не является лучше, чем другое. This one is not worse than this one. Вот это не хуже, чем первое. This is it. Вот, а это такое. And this is it. А это такое. And this is it. И вот так есть. See? But there is within you. Но внутри тебя при этом. An identity with this particular form. Происходит отождествление с какой-то определенной формой. With pleasantness. С приятным. With goodness. С хорошим. It's an identity with a good mind. Отождествление с хорошим умом. We can call it the pure mind. Можно его назвать чистый ум. We can, if you are familiarized with some Hindu terminology, it's identity with a sattvic mind.
Если вы, допустим, знакомы с индийской терминологией, это и есть отождествление себя с сатвичным умом. So this is a sattvic ego. То есть такое отождествление – это сатвичное эго. This is the positive side of the ego. Положительная сторона эго. And this is the negative side of the ego. А вот то была негативная, отрицательная сторона Both эго. Both are based in identity with any kind of form that appears in consciousness. То и другое эго, они основываются на отождествлении с формами, которые возникают. So freedom. А свобода. Is from freedom of choice. Это свобода от выбора. Freedom is the freedom of having to choose. Это освободиться от необходимости выбирать. See? And what you are in essence. То, кем ты являешься по сути. The one that is conscious of the images. То есть то, что видит картинки. In reality. Оно в действительности. Is completely and absolutely unaffected, untouched by anything that appears in front of it. Оно абсолютно не затрагивается. Его не касается, ему ничего не причиняет то, что возникает перед ним, то, что проходит перед ним. Good morning. Доброе утро. Somebody woke up. Кто-то проснулся. But nobody wakes up. На самом деле никто. Whatever. Ну неважно. See? So if you are just really conscious and remain choiceless. Если ты действительно четко осознаешь и не выбираешь, then all these images will come, тогда все эти картинки будут приходить, they will spend some time there, какое-то время будут иметь место быть, and they will go. И будут уходить. And if this is meant to happen, и если что-то должно происходить, it's meant to happen, what can you do? Оно произойдет, что ты можешь поделать? What to experience it? Ты ничего не можешь поделать, кроме того, как взять и пережить его. So in your case, поэтому в твоем случае, even in meditation, в медитации, which is not meditation, которая не медитация на самом деле, because meditation is the absence of the meditator, потому что медитация – это когда нет медитирующего. The meditator is the one that is trying to choose. А медитирующий – это как раз некто, кто пытается выбрать. The meditator is the judge that is saying, you can be here, no, you cannot be here, you are approved, you are denied. Это такой судья, который говорит, вот это хорошо, что происходит, это нехорошо. Это судья, который что-то одобряет, а чему-то возражает. The meditator is kind of a migration agent. Этот медитирующий, он, знаете, такой работник в службе миграции. And try to put this time, yes, you are approved, you are disapproved, you can enter the country, you cannot. Который на таможне, на этом миграционном штуки сидит и пускает страну или не пускает. Говорит, вот тебе можно сюда пройти, а тебе нельзя пройти. И ставит, соответственно, штампы. And there is an identity with this subtle form of control. И есть отождествление с этой очень тонкой, незаметной формой контроля. And what is making you suffering, or the suffering, is not making you suffering. The suffering is this unconscious mental activity, which is an effort. И то, что заставляет тебя страдать, на самом деле тебя ничего не заставляет страдать. Страдание как раз и заключается в этой незаметной, неосознанной умственной деятельности. So suffering is not produced by what you are conscious of. Это страдание не происходит из-за картинок, которые ты осознаешь. Suffering is this unconscious mental activity which is trying to get rid of what is happening. Страдание – это в этой неосознанной мысленной деятельности, направленной на попытки избежать этого, избавиться от этого. Well, I can say this is a negative way of suffering. Ну, я могу сказать, что это такой негативный способ страдания. And there is a positive way of suffering. Но есть положительный способ страдания. It's running after. Когда ты зачем-то гоняешь. You are happily suffering. И ты так очень радостно страдаешь. Driving yourself crazy. Сводишь себя с ума. To get something that will give you nothing. Чтобы получить что-то, что ничего тебе не даст. See? And the other one is a negative way of suffering. А негативный способ страдания, он вот такой вот. See? Running away from something. Когда ты убегаешь от чего-то. That even if you get rid of it, will give you nothing. Даже если ты от него избавишься, это ничего тебе не даст. But if you remain conscious of both. Но если ты будешь оставаться
спокойно и просто осознавать и то, и другое, you realize that you are free. Ты поймешь, что ты свободна. Freedom is freedom from the I. Свобода, освобождение — это освобождение от «я», from the me, от «меня». Which comes into existence when you identify yourself with something that you are conscious of any kind of form, mental, energetic, physical, knowledge, whatever it is. От этой «я», «меня», которое появляется, когда yes? происходит Good. Отождествление с любой формой, с ментальной, энергетической, физической и так далее, и так далее. This is suffering. Вот в этом страдание. Seeking is suffering. Стремление, поиск. So meditation. Медитация. Is this welcoming perception? Это вот это всепринимающее очень благожелательное восприятие. What you are in reality, то, кем ты являешься в действительности, is like the space in this hall. Оно как пространство в этом зале. See, the ceiling is falling apart. Вот смотри, потолок там немножечко опадает. See? And well, it's not has been taken carefully, a little bit of dust here and stuff. Ну и не сильно уж здесь совсем присматривают хорошо, немножечко пыли, то тут, то там. Spider webs and whatever. Паутина. This is completely out of fashion. Это вообще уже вышло из моды. The mind is talking now. Сейчас ум говорит. And the mind says, и ум говорит, why? You see? The mind says that. Это так ум говорит. The space doesn't say anything. А пространство ничего не говорит. The space has no issue with whatever form is appearing, happening, exists within it. У пространства не возникает никаких проблем с формами, которые возникают в нем, какими бы ни были эти формы. The only one that has a problem is the ego. Единственное, у кого проблемы с чем-то, это эго. And the only one that has a problem with the ego is the ego. И единственное, у кого есть проблемы с эго, это само эго. But even the ego is in the space. Но даже это же эго находится в том же пространстве. And in reality, the space has no issue with the ego. И на самом деле у пространства нет каких проблем по поводу наличия эго. The only one that has a problem with the mind is the mind. Единственное, у кого есть проблемы с умом, это сам ум. The only one that is in conflict with the mind is the mind. Единственное, у кого конфликты с умом, это сам ум. It's an idea in conflict with another idea. Это идея, которая конфликтует с еще одной идеей. It's memory in conflict with another part of memory. Это воспоминание конфликтует с еще каким-то другим воспоминанием. You become conscious of that fight. Осознаешь эту борьбу, эту... And if you become conscious of the sense of self that... Это сопротивление друг с другом. И если ты осознаешь вот это вот чувство себя... The idea of an I or me that is based upon identity with it. Какое-то представление о себе, представление обо мне, какой я есть, за счет отождествления себя с чем-то. It collapses. Это все уничтожится. For some time. На какое-то время. And then you are there. И ты останешься. With no identity. Без отождествления. That's freedom. Это свобода. Freedom from identity. Свобода от отождествления. Freedom from I. Свобода от я. Freedom from me. Свобода от меня. Don't say anything. Не нужно ничего говорить. You are free. Don't say anything. Ты свободна. That's it. This is it. Помолчи. Это оно и есть.
Don't. And now you want to control that. No. Даже так ты немножечко это контролируешь, ты это сдерживаешь. This is not me. Не нужно это сдерживать, я же не такая. Как я могу так behind it. Nobody can see you. Хочешь убежать, чтобы никто тебя не видел? Давай, попробуй. Ha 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 ha
The migration agent says, no, you cannot enter the country. Happiness cannot enter the country. Этот работник службы миграции на границе говорит, нельзя тебе в нашу страну, счастье не войдет сюда. You cannot be happy in this country. В этой стране нельзя радоваться. В этой стране нельзя быть счастливым. Only miserable people can live here. Сюда можно только несчастным. I'm ready to cry. Huh? I'm ready to cry. The mind says, happiness is so sad. The ум говорит, счастье, оно такое грустное. Счастье, это так грустно. Sadness says, happiness is not giving me a space to be. Грусть говорит, это счастье, оно не дает мне места. Никак меня не пускает. Хорошо так как. Давай сфоткаю, блин.
Чего? Anybody else left? Кто-нибудь еще остался? Come here. У меня еще вопрос. Let's get li- She's saying, I have a question. Huh? I still have a question. С антарьянином. С кем? С антарьянином.
Ну, тот, кто со мной разговаривал. Загруз, да? С кем? Антарьямин. Когда Фредди приезжал, Is this anybody else left in the room? Так, если кто-нибудь здесь еще остался. Let's fix that. Давайте это исправим. Let's get rid of you. Давайте от вас избавимся. Это вот. Эй, come on, say something. Ну давайте, скажите уже что-нибудь. It's difficult. Что, так трудно? It's difficult. Мне не до смеха. Mom, I cannot laugh. I didn't hear everything, but something like I cannot laugh anymore. Who are you? Кто там? Кто там? Can't see you because of the light. There you are. Кто свет в глаза, не вижу, кто там. Все, можно идти. What is it? No questionnaire, no translator. No speaker.
nobody this. Ничего не поделаешь. Нет ни говорящего, нет ни спрашивающего, нет ни переводящего. Никого нет. Цезарь, я не о том. Сиза, I'm not about that. Наверное, многие тут сидящие знают это слово антарьямин. Кто-то знает? Скажите. Ну вот. Вот. Внутри пребывающий. There is a particular word, it's a term, antarjani. It means the one who abides inside. That's your name. Это твое имя. Вот. Раньше, ну вот он все время со мной разговаривал. Это голос. Я его слышала. Сензет Антарьяни before was talking with myself. I could hear this voice of Antarjani. Yeah, it was there. It is me. Yeah. Да. That's it. No more questions. No more questions. Наконец-то. How you say you? Наконец-то. Наконец-то. How you say you? А? You? You что? Translator is broken. How do you say you in Russian? You? Ты. А? Ты. Ты? Ты. Ты понимаешь? Ты понимаешь? Yeah. So, наконец-то ты понимаешь? Yes. Наконец-то ты понимаешь. Ты понимаешь. Хотела спросить, куда, вот, когда человек пробуждается, это же все остается, вот, внутри пребывающий, он так и остается ведь. I have known that before, but I just wanted to ask you, when awakening happens, when the one awakens, that Antarjani stays within. Вот внутри Антарьяни, это Антарьяни пробуждается. What is your name? Ну вот у What меня внутри name? Сейчас вообще ничего нет. But пусто. Now there is nothing, emptiness inside. And that's, that's Антарьяни. Это и есть Антарьяни. Это он и есть. Hold on a second. See. Секундочку. What is your name? Как вас зовут? Галя, Галина. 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 So Galina falls asleep. Галина засыпает. And Antarjani wakes up. Когда Галина засыпает, Антарьяни просыпается, пробуждается. Он и был. He has been there. Yes. Он и был всегда. All the He time. Has been there all the time. Yeah. Да. Может, другой. And it has been it has been you all the time. И это ты была все это Я время. Я об этом и спрашиваю. This is what I'm asking. Mm. Yeah. Ну все понятно.
Everything is clear. Everything is clear. Все понятно. Silence. Тишина. You can call it antaryani if you want. Если хочешь, называй антаряни. Wakes up. Пробуждается. To itself. Для самой себя. Silence wakes up from the identity with something that exists within it. Тишина пробуждается, просыпается от этого отождествления с чем-то, что содержится в этой тишине. Antaryani wakes up from the idea of being Galina. Антаряни просыпается, пробуждается от идеи, от представления, что он — это Галина. Galina dies. Галина умирает. Antaryani resurrects. Антаряни воскрешает. That's the real meaning of resurrection. В этом есть истинное значение воскрешения. See, you die as an idea. Ты умираешь как идея. You die as a separate individual entity. Ты умираешь как некое отдельное существо. And you resurrect as the totality. И ты воскресаешь как тотальность. That's it. И все. Хорошо. You have 5 minutes to disappear. У вас 5 минут, чтобы исчезнуть. Welcome, Ambis. Я рад вас видеть. If you are even here. Если вы, конечно, здесь есть. Трудно что-то спрашивать после того, что здесь у нас было только что. It's difficult to ask something after that. What has been here just now? Don't ask anything. Так не спрашивайте. Make it impossible. Если трудно, сделайте это невозможным. Don't make it difficult. Make it impossible. Не сделайте вопрос трудным. Сделайте его невозможным. Все-таки хочется спросить. Still I want to ask. Okay. Let's do it again. Ну давай еще раз это сделаем. У меня трое детей, и младшему из них 1 год. I have 3 children, and the junior one is 3 years old. One. Sorry, one. 3 children, and the junior one is 1 year old. И вопрос мой такой: чему нужно учить детей? And my question is, what children have to learn from you? From me? From me. From the mother. What mother can teach children? What can the children teach you? That's the question. Вопрос как раз в другом. Чему дети тебя могут научить? Я догадываюсь, что это так. The child is awakened. Ребенок пробужден. Your son is an awakened being. Твой сын, он это пробужденное, это просветленный. Your son doesn't know that his condition is that there is a name for his condition, which is freedom. Просто твой сын, он не знает, что есть определенное название его состоянию, а название это свобода. Your son is only experiencing. Твой сын сейчас только переживает. He doesn't have knowledge. У него нет знаний. He doesn't even know that it is somebody yet. Он все еще не знает, что он некто, что он кто-то. Our job as a parent. И в чем наша работа как родителей? This is a way of speech. It's not a job. It's not a duty. И это тоже всего лишь образ речи. Это не работа. Это не обязанность. Это не долг. It's to wake up. Наше дело проснуться самим. So we can keep. The child awakened. Чтобы мы могли оставить ребенка таким, какой он есть, пробужденным. So he can remain free. Чтобы ребенок мог остаться таким свободным, какой он есть. Because what we teach them. Потому что то, чему мы их учим. There's two kind of teaching. Есть учение двух видов. One is constructive. Одни знания, они конструктивные. And the other one is destructive.
а другие они деструктивные. One is some kind of practical knowledge that you can no problem transmit. Одни знания — это такие практические знания, которые ты без проблем можешь им передавать. How to go to the toilet by himself. Как самому сходить в туалет. To get dressed. Как самому одеваться. To have even what to wear. Ну, может быть, что именно одевать. Even how to wear. Как одеваться. Brush teeth, how to cook, how to read, how to write. Как чистить зубы, как читать, как писать, как готовить. How to handle tools and use them, etc. Как обращаться, допустим, that с ложкой или с какими-то инструментами. That's a constructive teaching, no problem. Это конструктивные знания. Science, technology. Это нечто конструктивное, чему можно научить. No problem. Какие-то науки, обращению с какой-то техникой. But then, then we start polluting the child with ideas. Но мы начинаем загрязнять ребенка идеями. We trespass our psychological, ideological, conceptual conditioning to the child. Мы начинаем передавать наше психологическое, идейную обусловленность, зашоренность детям. And the child becomes a copy of mama, papa, babushka, society, culture, tradition, religion, leaders, and so on. И ребенок становится копией мамы, папы, бабушки, дедушки, семьи, общества, религии, культуры, страны и так далее. Child doesn't have information. У ребенка нет информации. Therefore, he cannot discriminate. Поэтому он не может различать. He doesn't know who is good, who is bad. Он не знает, кто плох, кто плохой, кто хороший. He doesn't know who is a sinner and who is a saint. Он не знает, кто грешник, кто святой. He has no knowledge. У него нет знаний. It is pure. Он чист. It is free. Он свободен. So, what we can do is, if we can. И что мы можем сделать, если мы, конечно, можем? And I can only if I don't have it. I can only protect the child if I am free. И если мы можем, то единственное, что мы можем делать, это защитить ребенка. Но ты это можешь, ты можешь его защитить от загрязнения только если ты сам свободен. Is to keep the child free from any concept, any idea, any image, any belief. А защита – это поддерживать ребенка свободным, чистым от любых убеждений, от любых верований, от любых идей, концепций, представлений. So he can remain pristine. Чтобы ребенок мог оставаться девственным. Transparent. Прозрачным. Free. Свободным. To express itself as. И чтобы он мог выражать себя. See, there is a potential in this child. Вот в этом ребенке есть потенциал. There is something that is ready there to express itself. Там есть что-то уже готовое, что готово к выражению, готово к проявлению. And suppose that I am a lawyer and she's my daughter. Но предположим, что я юрист, а она моя дочка. And she wants to be a ballerina. И она хочет быть балериной. And I say, no, you can't be a ballerina. Я говорю, ну не можешь ты быть балериной. Because it's a family of lawyer. Потому что у нас семья юристов. So you have to be a lawyer. Поэтому ты тоже будешь юристом. And then you chop that tree. И ты как бы подрезаешь это дерево. You block that flower. Ты вырываешь этот цветок. So our also our duty as a father, as parents. И поэтому нашим долгом как родителей, там как отца или матери, то это долг в кавычках. Again, we come back to the same point: is to be conscious or aware of the potential. Мы возвращаемся к одному и тому же, только осознавать потенциал в ребенке, замечать его, support that. И поддерживать. Back up that. Поддерживать. Give a space so that potential can. Давать место, чтобы этот потенциал мог развиваться. Grow and express freely. И выражать себя свободно. Our job as a parent is to give, to provide emotional support, emotional care, physical care. И наша задача, наша работа как родители, это только оказывать эмоциональную поддержку. But эмоциональную that, заботу и физическую поддержку. But we must understand that that child is moving on automatic pilot.
нужно и должно быть понимание, что ребенок и так живет, и так двигается на автопилоте. If I am the father, you are the mother, and that's the child. Допустим, я отец, ты мать, а вот это наш ребенок. In reality, that child is not yours, is not mine. На самом деле, этот ребенок не твой, не мой. It's a child of life. Он ребенок жизни. See, and our duty is to protect them. И наш единственный долг — защищать его. Take care of them. Заботиться о нем. Until they can fly by themselves. До тех пор, пока он или дети вообще не смогут сами летать. Yeah. There's a potential there. Потому что там уже есть потенциал. Then you are aware of that. И когда ты его осознаешь, for example, if my child is the whole day, допустим, если мой ребенок целыми днями вот так вот постукивает, I will go to a I will do whatever it takes to get some drums. Я делаю все, что от меня зависит, чтобы купить ему барабан. And I will put the drum in front of these restless hands. И я поставлю барабан прямо под эти беспокойные руки. Then you may have a musician in the family. И, возможно, в семье у тебя появится музыкант. See? He may not be rich. Может быть, он не будет богатым. Or even famous. Может быть, он даже не будет знаменитым. But he will be happy. Но он будет счастливым. Being one with what he does. Потому что он будет тем, чем что он делает. Because when there is no conflict between being and doing. Потому что когда не возникает конфликта между бытием и деланием. There is love, there is happiness, there is peace, there is contentment, there is fulfillment. Появляется любовь, счастье, радость, довольство, удовлетворенность, чувство полноты, чувство завершенности. That's a beautiful question. Это очень красивый вопрос. It's a beautiful question. Очень красивый. So, there is a possibility to live out of awareness, out of consciousness, not out of knowledge, out of memory, past. То есть существует эта возможность жить из осознанности, жить из осознавания, а не из прошлого. Talking about the possibility to act and react spontaneously. Я говорю о возможности совершать действия и реагировать спонтанно. From, it can be an intelligent response. И любой отклик может быть разумным to what happens. На происходящее. And if it is out of consciousness, if it is out of awareness. Если он будет происходить из осознавания, из осознанности. It has no conflict. И тогда это не будет создавать конфликт. It's harmonious. Но будет гармоничным. Is for the good of the totality. Оно будет происходить на благо тотальности. Not for the sake of individuality. А не ради чего-то индивидуального. Is totality in favor of totality. Это когда тотальность работает в пользу тотальности. Now the life you are living, which is unconscious, is individuality against totality. А сейчас та жизнь, которую мы ведем неосознанно, конечно, когда индивидуальность работает не на пользу тотального. So we have to be awake. Поэтому нужно быть пробужденным. And enjoy the fly of that beautiful butterfly. Самому нужно быть пробужденным, чтобы иметь возможность наслаждаться полетом этой прекрасной бабочки. As much as you can, so protect them so it doesn't get hurt. И настолько, насколько от тебя это зависит, защищай своего ребенка, чтобы ему там не было больно. That is called unconditional love. Это называется безусловная любовь. To allow the others to be exactly as they are. Позволять другим быть такими, какими они есть. Thus without imposing any form of condition. Не передавая свои наложения, не передавая свои обусловленные ограничения им. Love and conditions cannot get together. Любовь и условности, они несоединимы. Они не могут идти вместе. So you have to become, well, this is a challenge. After this conversation, my God. Нет, это вызов, потому что после нашего разговора,
But I can see these words are reaching the right place. Но я вижу, что эти слова они достигают тебя. I can feel that this conversation is touching. Я чувствую, что этот разговор он pushing the right button. Он нажимает на правильные кнопочки. And it's a challenge because this conversation tonight is a wake up call. И это вызов, потому что этот разговор сегодня это зов пробуждения. Because for you to make sure that you don't trespass. Зов к пробуждению. This psychological memory. Потому что чтобы ты была уверена, что ты не будешь передавать эти психологические воспоминания. You have to make sure that you are conscious of it as soon as it shows up. Тебе придется каждый раз замечать, что ты осознаешь их, как только они показались в тебе. So to be a mother will keep you awake, aware, conscious. Вот эта роль матери, она и будет тебя, она будет поддерживать твое осознавание. Она будет оставлять тебя осознанной. Спасибо. What a beautiful question. Очень красивый вопрос. Beautiful, thank you. Спасибо. Thank you. You gave me the opportunity to elaborate fully about this particular subject, this particular aspect of life. Мне просто подарили возможность очень детально и четко описать вот этот вот аспект жизни. Having gone so deep in detail about this subject. Я еще ни разу не описывал так детально и так глубоко эту тему. And it's nice that you come because this conversation is food for them. И это очень хорошо, что вы вышли, потому что эта беседа, она также является пищей для них. Food for those who are going to watch these videos and food for those who are watching this now live on internet. И для тех, кто сейчас смотрит прямую интернет-трансляцию, для тех, кто потом будет смотреть видеозаписи этой встречи. This two wave of these constructive and destructive ways of education. Why we call it education anyway? Эти два пути, две формы образования, конструктивное образование и деструктивное образование. Вообще непонятно, почему мы это называем образование. We call that education, transmission of psychological behavior. Образование — это получается образование какого-то психологического заложенного поведения. This is robotization. We call that education. Это вообще роботизация. Мы это называем образование. Everybody is что мы там образовываем program в итоге? To run after an illusion. И в итоге мы программируем просто гоняться за иллюзиями. The illusion is, the idea is, иллюзия — это какая-то идея. That you have to get something. Идея, что тебе нужно что-то, someone, или кто-то, get rid of something or someone, что тебе нужно избавиться от кого-то или чего-то, или получить кого-то или что-то, to feel good, чтобы хорошо себя чувствовать, to feel complete, чтобы чувствовать себя завершенным, to be happy, чтобы быть счастливым, to be in peace, чтобы быть спокойным, to experience love, чтобы переживать любовь. That's illusion of seeking. Это вот такую иллюзию дает нам поиск, дает стремление к чему-то. Thank you. Wow. Thank you. Thank you. Perfect, beautiful. So all brings you back to the same point. Все приводит тебя к одной и той же точке. To be conscious. Осознавать. To be aware. Быть осознанным. To be awake. If you are conscious, you're awake. Быть начеку, быть пробужденным. If you are conscious, если ты осознаешь, это значит, ты пробужден.
You're free. Если ты, if you, can you to be conscious is to be free. Быть осознанным – это и значит быть свободным. And from consciousness, this freedom of expression takes place. И из осознавания и возникает эта свобода выражения себя как угодно. Freedom to be. Свобода быть. Exactly as you are. Таким, какой ты есть. Okay. Oof. All right. Okay. Все. Пошли. Идем. Давай.